Здравствуйте, мои подписчики и зрители. Сегодня будем рассматривать такую проблему у Kia Rio, как не знаю, там что случилось. Педаль газа начинает идти рывками. Вот. Можно услышать. И вот этот звук, особенно в жару, он начинает быть таким не очень приятным. Вот. Как будто там чего-то мешает. Сегодня будем снимать педаль газа. Вот. И потом ее будем уже разбирать. Если видно, то я думаю, что здесь 3 болта на 12 вроде бы. Надо будет головку. Вот. Снимем и потом посмотрим. Ну, смотрите дальше. Сейчас буду снимать. Это снимать я, наверное, не буду на видео. Вот. А потом расскажу, как снимал, чего. Ну вот, снял я педаль газа. Вот она вот такая вот. Снял я ее максимум минуты за 2. Я думал, здесь что-то сложное. Снял я ее минуты за 2. С тем, что я еще мучился, не знал, как снять, как сказать, подвод проводов, который вот здесь вот сейчас покажу вам. Вот он. Вот этот вот. Не знал, как снимается. За фонарем пришлось идти, чтобы посмотреть. То есть здесь нажимается с одной стороны и просто он вытаскивается. Я не знал и не видел, как это делается. Вот. Сейчас будем ее разбирать, но уже дома. Посмотрим, что внутри и что можно сделать, чтобы не было треска. Треск получается вот такой. Сейчас покажу. Слушаем. Вот. Ну давайте, теперь будем смотреть, как будем разбирать домой. Нашел я здесь. Так, здесь у нас 2 самореза таких, если видно, вот такие вот, со звездочкой. Вот. Сейчас мы их снимем и посмотрим, что можно делать дальше. Так. Так, здесь застежечки. Нам придется взять другую отверточку. Аккуратненько подцепляем. Вот, сняли. Вот что тут находится. И вот так вот. Сейчас посмотрим, что тут мешает нам. Ага. Вот что внутри. Ну что мы сделаем? Мы смажем здесь, во-первых, внутри. И, наверное, попробуем снять вот эту вот лапку. Я думаю, что она задевает. Ну что, разбираем дальше.
разбираем без фанатизма. Вот так вот. Ну что я заметил, что здесь смазки нет вообще внутри. Так, эта лапка у нас снимается как-то. Она должна быть на защелке. Так, сейчас тряпочку возьмем, чтобы не мараться. Вот она, лапка снялась. Она просто здесь вылазит вот так вот. Далеко ее не будем убирать, может еще и назад поставим. Так. Теперь смазываем внутри. Берем, я возьму смазочку вот отсюда, где была эта лапка. И собираем педаль обратно в таком же порядке. Ну и посмотрим. Если честно, никаких нету. Никакого движения. Красота. Ну что, собираем дальше. Два самореза. Ну вот проблема и решена. Ездил я так, наверное, год. И думал, что же у меня там такое. Ну все, собираем и наслаждаемся. Спасибо всем за внимание. Все, всем пока-пока. Да, чуть не забыл. Был сам удивлен, когда поставил педаль газа. Вот она уже стоит. Загорелся чек. Я даже опешил, думаю, что это такое. Ну ничего страшного, выключил машину и минут через 5 ее опять вставил, то есть вставил в замок зажигания ключ, повернул ключ, завел машину, все исчезло. Никаких ошибок, ничего не показывает. Все проверил. Вот. Всем большое спасибо, делайте себе. Сейчас мягенько работает, вообще просто класс. Всем пока-пока.